Видео подготовлено сайтом onlinegdz.net. Всем здравствуйте! Сегодня мы выполним задание Lesson 37, урок 37, Exercise No. 4, упражнение 4. Назови слова, в которых есть эти звуки. Л, С, И, З, Ф, Б. Для этого нужно вспомнить слова, выученные ранее, и сказать, в которых из этих слов присутствует звук «л». Это слова «slim» – худой, «live» – глагол «жить», «crocodile» – крокодил, «ball» – мяч, «football» – футбол, баскетбол, баскетбол. Слова со звуком S. Снова. Slim. Худой. Swim. Плавать. Sad. Грустный. Sister. Сестра. Six – шесть. Seven – семь. Chess – шахматы. Forest – лес. Звук «и» можно встретить в словах. Pig – поросенок. Big – большой. Is – есть. In – в. Skip – прыгать через скакалку. Swim – плавать. Slim – худой. Слова со звуком «з» мы можем услышать и увидеть в словах is, his, pigs, zoo, leaves. Обратите внимание на то, что в большинстве слов мы пишем букву S, а произносим как звук Z. Следующий звук – звук F. Его мы встречаем в словах foot – нога, football – футбол, four – четыре, five – пять, fox – лиса, frog – жаба. Лягушка. Следующий звук «б». Его мы встречаем в словах «ball», «football», «basketball», «book» – книга и «bag». Сумка или портфель. Еще раз назовем слова. Со звуком Л. Slim, live, crocodile, ball, football, basketball. Sound С. Slim, swim, sad, sister, six, seven, chess, forest. Sound E. Pig, big, is, in, skip, swim, slim. Sound Z. Is, his, pigs. Zoo, leaves. Sound F. Foot, football, four, five, fox, frog. Sound B. Ball, football, basketball, book, bag. Задание выполнено. Если вам понравилось это видео, смотрите остальные решения на нашем сайте
если есть вопросы, предложения или пожелания, подписывайтесь на наши группы в социальных сетях.